На картодроме Дельта Ринг вновь собрались автогонщики, чтобы выяснить, кто из любителей скорости и драйва сегодня покажет лучший результат. В очередной раз праздник проходит без участия шушинских гонщиков, зато желающих из соседних территорий показать свое мастерство оказалось много. Автомобили поделены по классам в соответствии с мощностью двигателей и степенью доработок. Мероприятие включает в себя кольцевые гонки, где участники борются за лучшее время на круге финиширует двумя маслом из последних сил, можно сказать, на локтях, на коленках. Финиширует Субару. Уже стал традиционным заезд победителя автогонок и карта. На этот раз гонщик, показавший лучшее время, не смог участвовать в старте из-за поломки мотора. Честь автолюбителей защищает серебряный призер состязания, а картингистов традиционно представляет наш земляк Никита Буда. На этот раз с явным преимуществом заезд выиграл Никита.